Сейчас, конечно, нет у российской власти ни возможности, ни малейшего желания упаковать ее обратно на советский манер. Поэтому церковь окончательно потеряла берега и с каждым днем ведет себя все нахально. Это прекрасно, потому что наблюдение за поповским беспределом убивает всякие последние иллюзии в отношении православия и других основ русского мира. Но сейчас она вот прямо уже захотела совсем золотую рыбку, эта церковь, и объявила День Ивана Купалы, стародавний славянский еще веселый, скажем так, народный праздник, подрывом основ государственного строя, и церковь призвала сажать россиян за празднование Дня Ивана Купалы.